Итак, всем привет! Это наше первое видео, и в нем я расскажу, как разжечь огонь в лесу. Начинаем! Сначала нам нужно собрать сухих листьев, обязательно сухих, хвои и, возможно, каких-то очень мелких веток. Небольшой кучи нам будет вполне достаточно, так что давайте приступим. В предыдущей операции нам нужно насобирать более крупных веток и выложить их над листьями. Итак, когда листья выложены, а ветки подготовлены, с этого всего нам нужно сформировать что-то наподобие вигвама. Более крупные ветки нужно откинуть, потому что они будут значительно мешать. Сжимаем все, дабы это было покрепче. Ну вот, лично мне сейчас веток не хватило, поэтому я пойду насобираю еще. Когда вы собираете ветки, помните, что они в любом случае не должны быть влажными, потому что вы только испортите спички. И еще важно запомнить то, что вот, например, с кустов как этот или из деревьев тоже ветки собирать нельзя, потому что в них сок, естественно. Ну и еловые ветки не подойдут. Всю конструкцию я уже выстроил. И важно заметить, что когда вы сложили большие ветки, то наверх обязательно нужно положить немного листьев, чтобы огонь, который снизу поднимается, их поджег, и ветки лучше разгорелись. В лесу часто бывает ветер, и, соответственно, спички разжечь тяжело. Поэтому придумали небольшой лайфхак, дабы это сделать было проще. Суть состоит в том, что мы просто вот подрезаем вот эти краешка ножом. Ну вот, спички готовы, можно разжигать огонь. Как вы видите, листья были сухими, и они довольно быстро разжигаются. Можно даже еще немножко опустить. Разжечь огонь в сухом лесу довольно-таки просто, но как разжечь огонь в мокром лесу? Когда все ветки мокрые, то их сердцевины остаются сухими. Нам нужно их оттуда достать. Берем топор и начинаем рубить. Щепок мы уже нарубили, и нам нужно разжечь костер. Желательно иметь при себе что-то вроде бумаги. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки.